Для установки новой вилки требуется полностью разобрать стандартную рулевую колонку и впрессовать стоковую ось в нижнюю траверсу. Я начал разборку со снятия колеса. Чтобы вынуть ось, достаточно открутить торцевую гайку слева и ослабить фиксационный болт на правом стакане. Крыло крепится на 8 болтах, его можно снять сразу с кронштейном. Далее нужно снять фару и разомкнуть все коннекторы, чтобы можно было вытащить проводку из корпуса. Эта фара будет заменена на более компактную и легкую LSL Clubman. Реле зарядки крепится на 2 болтах и будет перенесено на раму. Хомут проводов требуется открутить, так как через него не проходят коннекторы. Замок зажигания мы перенесем на раму, чтобы максимально разгрузить рулевое управление. Так как коннекторы в фаре отключены, левый пульт можно снять. Мы его заменим на пульт под трубку 22 мм и отдельную машинку сцепления. Для снятия правого пульта требуется выкрутить грузик и снять руль. На весу гораздо проще отключить тросы газа. Вместо стандартного пульта будут установлены спортивная ручка газа и тормозная машинка. Коннекторы приборки находятся внутри стаканов. Ее мы заменим на компактную мотогаджет Tiny. Далее снимается верхняя траверса. Теперь можно демонтировать передний тормоз с пультом без разборки. Громоздкие стальные крепления поворотников и фары мы заменим на легкие фрезерованные LSL из алюминия. При снятии стаканов перья желательно протереть, чтобы не поцарапать. Стандартные стальные траверсы не только тяжелые, но еще и ржавеют. Чтобы открутить гайки рулевой, требуется редкий ключ или головка на 38.
Бак я сниму сейчас, чтобы он не мешался. Это в любом случае нужно будет сделать при прокладке проводов. Все подшипники и посадочные места желательно очистить и заново смазать. Ось можно перекинуть на любом производстве, где есть пресс. Для смазки подшипников и посадочных мест я использую триботехническую смазку Супротек, которая покрывает поверхности трения защитным металлическим слоем и значительно продлевает срок службы деталей. Сборка вилки начинается с установки нижней траверсы и оси. Фиксационная гайка затягивается с усилием 40 ньютона-метров. Контргайка затягивается также с усилием 40 ньютона-метров, но для этого требуется плоский ключ. Я его сделал из стального листа. На траверсах LSL уменьшен вынос для лучшей маневренности и увеличен разлет перьев для установки более толстого колеса. Также они легче стандартных и лучше выглядят. На данном этапе центральная гайка верхней траверсы наживляется без затяжки, чтобы траверса вращалась относительно оси. Мы выбрали классическую вилку Каяба 43 мм. Она имеет регулировку преднатяга, отбоя и компрессии, а также крепление суппортов на двух стаканах. При установке пера сразу имеет смысл накинуть хомуты крепления фары и клипоны. Длина данной вилки 800 мм, и она приблизительно на 25 мм длиннее, чем нужно. Сейчас я подниму ее над траверсой, но после теста мы ее укоротим, чтобы рулевая имела заводской вид. Сперва затягиваются хомуты нижней траверсы для выравнивания перьев. Далее притягивается верхняя траверса центральной гайкой с усилием 65 ньютона-метров. Последними затягиваются хомуты верхней траверсы. Новая вилка обеспечит лучшее торможение, управляемость на скорости и позволит настроить подвески индивидуально. Вместе с новым колесом и навеской она будет существенно легче стандартной. Приобрести продукцию LSL на Triumph Bonneville можно на сайте stantexclub.ru. Подписывайтесь на канал и следите за развитием проекта в Instagram Stantex Club.